Good morning, my friends. Сегодня суббота, это значит, что пришло время читать письма от наших телезрителей. Проверив email экспресса, я обнаружил интересное письмо. Итак, пишет нам школьница Света Московина из Кузнецка. Здравствуйте, телеканал Экспресс. Через месяц я снова окажусь в школе, и я очень этого боюсь. Наша учительница по русскому языку очень быстро читает текст на диктант. Из-за этого никто ничего не успевает, и все пишут плохо. Но я думаю, твоя учительница все-таки не самый быстроговорящий человек в мире. Фрэнк Кафо говорит очень быстро, она произносит более 600 слов в минуту и 11 слов в секунду. На такой высокой скорости вы далеко не всегда сумеете разобрать, что именно она говорит.

Когда журналист спросил Фрэнк, каковы ее планы на будущее, она сначала не знала, что ответить, а потом сказала: Я планирую побить рекорд самой быстроговорящей женщины в книге Гиннеса. Когда статья не была опубликована, на следующий же день ей позвонили из CNN и попросили прийти на шоу Ларри Кинга и попробовать в прямом эфире побить рекорд. Ее попросили прочесть что-нибудь из Шекспира или из Библии. Френ начала читать 95-й псалом Защитную молитву. Позже она вспоминала. Я читал ее много раз, они стали рядом с удомером, чтобы видеть, насколько быстро я могу это делать. Так как моя скорость постепенно увеличивалась, меня начали переполнять эмоции. Я была очень возбуждена и взволнована в тот момент. Ей побил рекорд и стала самой быстро говорящей женщиной в мире, произнеся 585 слов за одну минуту перед огромной телеаудиторией. аудитории. Ее карьера после этого пошла в гору. В 1990 году она побила собственный рекорд еще раз, выступив в Лас-Вегасе и прочитав за 54,2 секунды 603 слова из одного британского текста 17 века. На этом все. Завтра вас ждет новые занимательные темы на нашем факультативе.